Так, надо... Блин, я, блин, бушевался, чуть-чуть, блин, не проебал. Чуть-чуть, не было провода. Накручу, что-нибудь, нахер. Накручиваю эти провода. Цена сколько? На 110? Не, на 200. На 210? Ну, правильно. Это катушка на 200, не, катушка. Не, вот так на том месте чтобы их не попутать с ними еще что, что на картошку. так и... а -а -а. Ну, правильно скажи mm -hmm. Mm -hmm. тоже так надо сделать вот а ты фонарик заряжал ну да я смотрю, что ярко светит. Заряжаем. поставим. это есть, это есть. Так. Это у нас на катушку Эти проводки можно все. Вот эти. И все, ганклы. Так, это катушка. Так оно может загореть сразу, да? Да может крикнуть что-то из станции, поднимет туда. Угу. Когда же закрюкаешь, то ж нюхнял, то попутал, то спалишь станцию, что она до сих пор курирует. Что пока мы мальчикашка.

Точно. бетоника тут, тут, оно железо. Да, точно. А ну правда оно тоже тут. Да нормально, хватает. Ну, накручивайся. включаю позвонки. А ты же начал что-то -то, там, -то, что -то рассказывать. Что пускать или не помню. А потом вот, мне коротко, мне не пришлось брехать. Пускать или были. Ну что, тоже нахватывай. Я не захотел сказать. Сказал, что, со мной договорился, что я поменяю завтра. Я говорю, никто, со мной ничего не договаривался. Интересно. Он думал, что я, что я да не ставлю. Я поставил. Да ничего я за не договариваюсь. Ты и мешаешь. И вот это. это твой этот пинцет? Угу. Так это думаю, где надо купить. А что я его взял? Потому что это менять. Пускатель туда до листы. А, -а, а Туда до листы проводок сунуть

Yes. <laughs> Bez pincetów, yeah. yeah, tak no, right. to w ja tak męczy się, to na przykład. z domu pinceta, a potem kupię do domu. No wszystko, tu już normalnie stało. A tam z niego też będzie kupować. Так, просто... Слово устало. Бля! Пиздец! Я хуею! А что, не есть у мужчины есть эти звездочки такие? Бля, кто это такая, сука, срабы? Бля, я в шоке, тебя, бля. У мужчины есть вот такие крючки? Нысы, хуй сделаешь. Я, я больше раз так и больше. Изощренно. Ты внимание. Ее а, пружинка стоит? Да. Сейчас я подкручу все. Если передай, я тяну все, подкручу и А, старые? Чем можно на юро вставать, а юра нет? Да. поменяешь. Потому что, слышишь? Ну, конечно, так. Піджимать, конечно, лучше. Ну, сильнейшее поджимать. Ага. Понятно. Ручай отключает. Вот ну, ее открываешь. Она не носит с собой. Это вообще такого. Так он не должно, ну должно быть заизолировано. Тут заизолирование, заизолировано, да. чтобы я же за металл не брался. Правильно. Кто то так такую хуйню придумал. Надо сказать, как купляют. Да надо сказать, чтобы что они обращали внимание, поменялось сразу. Ну да. Не дело. А их бы в машине не было. Глядеть да. на офис это. Не то я выбил все. Так бы ну. их, их бы и там и не было, если бы не я. А же. Да. Ну то ж, Кто молодец? Да, я. А мне рассказывают. Точно. Купил и меня не поинтересовало. То есть это слово катали, что он не подохід. Так, тут есть, катушка есть. Это -ка там Катушка. Ну, правильно. Лучше то, то есть, то есть то спросить э лишнее. Я ну, что даже Юра не знает эта катушка. Я, что тут за так? Лишний раз. Да. Ну, да. Я не придумал. Причин... Не, ну, Юра должен знать, конечно. Нет. Ну, шо... же менялось. Я просто что, шо... ну, я не знаю, например, шо... Блянь, шо, что. Пускать ну, ты... Катушки. Пускать Катушки. Что? Ты, шо ну, что на всех пускателях тики на 220. Еще пока приталкивались на стики на, на, 110 или на 220. Ну, может, может на суплах, на все одинаковые. Может быть и такие. Но я лучше перестраховаться. Правильно. Вот это тут, вот, что, что мне не нравится, эти проводка, проводки, блядь, короткие. Я в китайских этих приборах. Чуть-чуть больше пускатель уже. Ну что это как ты гробы? ёлки палки. Це, ну, це воно натяжку, можеш випасти колись. Mm -hmm. Я десь додав на скамка, не вистачало приходити. Надо у них длиннее забрать. шестигранники. У них там подлиннее трошки есть. Насколько я помню. Наверное. У меня шестигранники, то они подлиннее. И на, на кончике так, такие эти, чтобы можно было под 45 градусов закручивать. Ну, с наклоном, как бы, если не достаешь там. То есть. Или что-то мешает, то с наклоном можно закручивать. А то такие надо было покупать, они купили за 20 гривен, блин, и пошли. идиопичный, блядь. китайский, наверное, наверное.

корректировать его. Ну, на 5, да, на 5, 6, 6, 6. ну, по крайней мере, то, что я, знал, то я думаю, а что, то, что не помогло, то хочу пока. Сколько трубку не берет, то не берет. Ну что, я поеду. Я думаю, что ну, это ты. Ну да. Ну я поехал. Угу. Uh -huh. Да, разъед, я, я, Obrigado.